шестая серия. Так, ребята, сегодня у нас будет урок информатики. Ну, блин. И мы будем играть в Майнкрафт. Ну, ничего себе. Ура. Обожаю игрушки. Так вот, но мы не просто будем играть. У меня для каждого будет задание. Мы будем строить домики. Кто построит самый необычный домик, получит 5. А остальные что получат? А остальные по 4. Ну, ладно. Итак, приступаем. Так, нужно быстренько что-нибудь построить. Прикольненькое. Ой, тут чудовище. Спасите, помогите. Вот тебе чудовище. Вот тебе. Пунь. Так, утечка. Что мы будем строить? Кря. Согласен. Сейчас добудем немножко вот этого и вот этого. Чуть оно как-то медленно добывается. Уф, сейчас мы с тобой, лягушка, такой домик построим. Кма. Ну ничего себе, чуть какой-то дядька ходит. Может, он за нас построить? Здравствуйте, постройте мне, пожалуйста, домик. Бесполезный какой-то дядька. Так, я думаю, прошло достаточно много времени. Все построили? Да. Ну давайте посмотрим. Гусев, что у тебя? У меня кусачий домик. Кусачий домик? Интересно, кто же захочет в нем жить? Кто захочет спрятаться от кусачих зомби ночью. И то верно. Хороший домик, молодец. Но прежде чем поставить оценку, посмотрим, что у других. Хорошо. Так, Паукова, что тут у тебя? Вот. Это что? Ну, я построила красивый домик с цветочками. Мне прибежала какая-то зеленая сосиска и взорвала его. Ужас. Паукова, это, наверное, крипер был. Думаю, да. Ладно, зачтем тебе работу. Ты же не виновата, что так случилось. Спасибо. Так, следующий. А можно я? Катина Ивановна, вы же не ученица, а учитель. Вы сейчас вообще математику должны вести в соседнем классе. Ну, извините. Ладно, показывайте, что тут у вас. Это шарик. Я же домик просил. Так, это домик-шарик. Там дверь есть. А что, очень необычно. А теперь идите математику преподавать, а то вас уволят. Хорошо. Так, кто дальше? О, Лотков. Давай посмотрим, что у тебя. Это утка-домик. Утка-домик? Забавно выглядит. Минутку, а почему у твоего домика дверь в заднице? Упс. Кря. Лотков, кажется, твоя утка от тебя в Майнкрафт сбежала. Видимо, ей мой домик понравился. Ну вот отлично, пусть там и остается. А то мы устали уже от твоей утки. Боюсь, она там долго не останется. Почему это? Когда я строил домик, туда зомби зашел. И теперь там сидит. Кажется, твою утку зомби укусил. Упс. Лотков, твоя утка зомби нам все домики разнесла. Как я теперь буду оценки ставить? Это еще что за... Алмаз мне в глаз. Спасите. Итак, сегодня на уроке мы будем кидать шарики. Только никому не говорите, это будет наш маленький секретик. Хорошо. Так, Гусев, качу шарик к тебе. Понь. А я качу шарик Рядькову. Понь. А я Катюлькиню. Понь. Так, прячьте шарик. Это, наверное, Геннадий Петрович. Хорошо. Здравствуйте, Катина Ивановна. Здравствуйте. Мне послышалось, или вы тут шарики катаете? Вы же знаете, это запрещено. А у вас, Катина Ивановна, вообще болезнь шариковая. Нет, что вы, какие шарики? Вам показалось. У нас тут вообще математика. Ну ладно, занимайтесь дальше тогда, а я пойду. Фу, принесло. Так, сейчас я достану еще шариков и кину их все сразу. Кто больше поймает, тому 5. Итак, кидаю. Да, кстати, Катина Ивановна, забыл вам сказать. Понь. Катина Ивановна, я же просил. Это не я, это призрак.